Всем огромный привет! Сегодня поговорим о секретах корневого плетения или спирального плетения, как его еще называют, или плетения из корня. Я не понимаю, почему все так его боятся. Я тоже, один раз попробовав, решила, что это не для меня, что это слишком трудно, затратно по времени и по материалу, по трубочкам. Но где-то с месяц назад решила опять попробовать и сделала для себя несколько выводов, которые мне сейчас очень-очень в этом помогают. И, как оказывается, это совершенно не трудно. Это очень даже легко. Как по мне, так легче, чем обычное плетение. И не очень это затратно по трубочкам. Как бы выглядит оно необычно, но мне кажется, что оно больше смахивает вот на соломенное плетение, ну и на берестовое. Тут очень важно выбрать частоту петелек для себя. Вот расстояние между петельками. И я еще начала подкладывать вот само основание не одну трубочку, а две. Во-первых, так быстрее плетется. Во-вторых, петельки шире, трубочек уходит меньше и, опять же, быстрее. Я не знаю, почему вы все так боитесь его. Но, честное слово, это же просто вышивка. Очень самый важный момент — не затягивать вот эти петли. Пусть они ходят вот так спокойно, туда-сюда, по основанию. Они впоследствии, вот каждый предыдущий ряд впоследствии притягивается следующим. Вот смотрите, предыдущий ряд. Петли вообще никуда не деваются. Да, я согласна, что трубочки должны быть идеальными. Но не так давно на моем канале вышло видео об волшебных трубочках. Полистайте вниз по каналу. Вообще я, наверное, оставлю вам ссылочку в описании. Да, оставлю ссылочку в описании на волшебные вот такие трубочки, как их делаю я. Очень простой способ, без всяких дорогих пропиток, без ничего. Посмотрите. Ну, вернемся к плетению. Если мы не притягиваем петлю слишком, здесь образуется дырочка. Вот она. Вот. То есть мне, плетя следующий ряд, не приходится каждый раз ее вот туда тыкать, чтобы раздвинуть плетение. Нет. Это было у меня и в предыдущем изделии, где у меня вот здесь была одна трубочка. И петельки у меня были очень часто. То есть у меня вот, сейчас покажу, у меня петли были вот так. Они потом прикрывали друг друга. В общем, вот этих вот так вот я их ложила очень близко. И вот этих вот трубочек основ у меня не было видно. Но вот что-то я решила попробовать вот так. И мне кажется, так и быстрее. И мне кажется, даже красивее. Особенно если сумочку плести, так вообще шикарно. Ой, ребята, что-то я подсела на сумке. Прям, я не знаю, прям у меня бзик какой-то пошел. Поэтому обязательно подписывайся, если ты еще не подписан. У меня столько идей в голове, я прям схожу с ума. Что-то вот попробовала я. 3 сумочки я сплела. А вот вообще вот этим корневым плетением у меня третья вещь. Ну, не считая маленькой пробной корзиночки.
Поэтому я думаю, очень даже неплохо получается, да? Как вы считаете? Так, ну а теперь о тонкостях. Как мы наращиваем трубочки? Прежде чем ее нарастить, я ее провожу. Вот она становится у меня плоской. Плоской. И вот этот кончик, я его не срезаю. Вот он. Он как есть, как был, так и есть. Опять нету лишних телодвижений. Во-вторых, обязательно клеем нужно пользоваться полимерным. Вот именно в таком плетении обязательно нужно пользоваться полимерным клеем. Ну, например, вот таким. Я название закрою, то еще рекламу мне там прилепят. Для удобства я его набираю в шприц, потому что так он, видите, здесь вот это, и, в общем, это неудобно совершенно. В шприц набрала и все дела. Вот сюда я немножечко капаю, буквально совершенно капелечку клея. Здесь, смотрите, вот у меня закончилась трубочка. Я ее вывела на себя, ну, по ходу плетения, да? И вот обрезаю почти вот туда под основание. Вот такой вот треугольничек у меня там получается. Здесь я уже клей капнула, он быстро схватывается. И вот что я делаю. Я вот так просовываю. Оттуда ту толкаю, эту сюда. И начинаю загибать. Подержала немножечко. Если тут что-то у нас вылезло, мы аккуратненько поправляем. И вот наше наращивание. Абсолютно нигде ничего не видно. Единственное, пока мы делаем первую и вторую петельку, мы прижимаем, придерживаем место наращивания. Вот видите, как я легко. Когда есть дырочки там уже готовые, я не пользуюсь никаким расширителем. Поэтому все, наше место наращивания схватилось. И мы продолжаем дальше. Опять же, при таком виде плетения, мне кажется, что очень удобно выплетать разную форму, какую только захотите, потому что здесь нет торчащих стоек в разные стороны. Из этого можно сделать овал, я не знаю, квадрат, пятиугольник, звезду, все, что хотите. Это очень удачный такой вид плетения. Опять же, очень мало отходов от них. Поэтому советую не бояться. Вот опять же, если я предыдущим рядом, я немножечко сдвигаю. Вам нужно начать на расширение, я буду сдвигать на себя. В противоположную сторону. Так, теперь, что касается наращивания вот основных трубочек. Нам нужно нарастить так, ну, это первый раз трудно. Потом это просто. Нам нужно нарастить так, чтобы место стыка наших трубочек было под петлей. Значит, что мы делаем? Вот конец моей трубочки. И вот он между петельками. Я срезаю его. Вот об этом я и говорю, что совершенно почти нет отходов. Капаю клей. И вот сейчас я буду заводить так. Вот здесь я должна остановиться перед петелькой, чтобы следующей петлей я закрыла место стыка. Единственное, если вот будете делать двойные основы, то
вместо стыков основных трубочек нужно делать в разных местах. Вот я сейчас опять буду наращивать. Примяла я ее. Прям не боимся. Мой секрет обработки трубочек. Они не рвутся. Ничего с ними не происходит. Поэтому обязательно посмотрите это видео. Там все понятно и доходчиво. Видео небольшое, 5-минутное. Вот я его опять состыковываю. Это таким образом у нас ни снаружи нет никаких стыков, ни изнутри. И у нас везде все красиво, эстетично выглядит. Вот он, наше место стыка. Сейчас я его закрою петлей. Вот, пожалуйста. Стыков нет нигде. Вот это да. Немножечко трубочка разошлась. Я ее раз вот поправила и все. И продолжаем дальше в том же духе. Ребята, очень удобное плетение. Поэтому пробуйте, осваивайте. Вот честное слово, не пожалеете. Оно отпугивает, да, но на самом деле его совсем не нужно бояться. Вроде все, что могла, рассказала. Вроде других премудростей нет. Ну скажите, не красота ли, а? Это вот дно. Это будет тоже сумочка с плетеными ручками. Что-то я тут придумала уже. Ой. Ручки потом еще покажу. Ну все, всем пока. Если что непонятно, пожалуйста, пишите в комментариях. Я с удовольствием отвечу на ваши вопросы. А также в описании я оставлю номер моего WhatsApp, где вы напрямую сможете задать мне интересующие вас вопросы. Всем пока. Подписывайтесь обязательно. До новых встреч.